По силе воздействия на организм ее сравнивают с женьшенем. В ней около 300 полезных веществ. Да-да, сегодня я про сосновую пыльцу, которую предлагаю вам заготовить, чтобы сделать себе вот такое полезное лекарство. Отправляемся в лес и собираем вот эти соцветия. Складываем их в любую емкость, приносим домой и засыпаем в баночку. Как это делаю я? Напомню, что вы смотрите видео на канале «Готовь быстро, ешь вкусно и худей». С помощью своих рецептов я не просто похудела, а значительно поправила свое здоровье. Итак, засыпали в баночку и залили водкой. Теперь отправляем настояться минимум 2 недели, и наша настойка готова к употреблению. Взрослые, принимайте ее по 1 столовой ложке. Особенно хорошо она поможет вам справиться с всякими ОРВИ, ОРЗ, а также кашлем, бронхитами, пневмонией. Берегите себя и будьте здоровы. Спасибо за ваши лайки и комментарии.